Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Начать программу мне хотелось бы с простого вопроса. Как вы начинаете свой день? Задумывались ли вы о том, что то, как вы начинаете свой день, очень часто определяет и то, как вы его проживете? Дело в том, что первый час – очень важное время для всего последующего дня. Не зря его еще называют «золотым часом». Ученые, изучающие работу мозга, доказали, что первые 30 минут после пробуждения – это самое ценное время. Оно оказывает сильное воздействие на все последующие часы вашего дня. Поэтому, если в первые 30 минут ваши мысли будут чистые, а действия точные и упорядоченные, то вы заметите, как день сложится самым чудесным образом. Это время считается лучшим для вашего личного саморазвития. Важно использовать его для чтения вдохновляющих книг, размышления или записи своих мыслей. Записи на бумаге очень хорошо помогают для освобождения головы от всего ненужного. Если вы не знаете, что писать, просто запишите благодарность за ваше здоровье, ваши возможности, ваши таланты, здоровье вашей половинки, ваших родителей, за еду на вашем столе и за крышу над головой. Луиза Хей, автор очень популярной книги «Исцели свою жизнь сам», которую она написала после того, как сама исцелилась от рака, утверждает, что по утрам необходимо и полезно говорить позитивные утверждения. К примеру, вы можете говорить вслух: «Этот день я проведу в радости и счастье. Каждый день приносит мне новые лучшие моменты. Я счастлив этим утром и всегда». Такие слова не просто задают хороший настрой на весь день, но и оказывают исцеляющее действие на каждую клеточку вашего организма, утверждает Луиза Хей. Очень важно в этот час уделить время для чтения книг. Читайте хотя бы 30 минут в день. Подберите для себя книги на утро, которые наполнены мудрыми мыслями или историями успеха. Это вдохновит вас на весь день. Обязательно занимайтесь спортом. Лучшее время для занятий спортом – это утро. По утрам намного легче себя заставить заниматься. Все важные дела планируйте на первую половину дня. Утром очень высокая творческая активность. Но не забывайте, что утро перед началом дня должно быть спокойным и расслабляющим. Никакой спешки и нервотрепки. Если у вас без этого не бывает, тогда, возможно, вы поздно встаете. Сразу после подъема выпивайте по стакану воды. Так ваш организм восполнит недостаток влаги, а вы сами быстрее проснетесь. Помните, если ваше утро будет очень продуктивным, то к обеду вы с удивлением заметите, как сделали все, что запланировали. Единственная трудность – это приучить себя к раннему подъему, но это лишь дело привычки. Я желаю вам начать утро с завтрашнего дня, с хорошего настроения, позитивных утверждений и мудрых книг. Уверена, день ваш будет легким и приятным. Будьте счастливы сегодня и всегда.